Ты же недавно был в Египте. Спасибо за отпуск с горой трупов. Ладно, скажи честно, ты просто не знаешь, что случилось с тем несчастным в купе поезда. А вот ты ошибаешься, в поезде ужасно трясло. После завтрака в вагоне-ресторане я подумал, что глоток свежего воздуха мне не помешает, и на следующей остановке решил немного прогуляться. Толпа туристов рванула в сторону отеля, и на платформе стало пустынно. Мое внимание привлекла яркая парочка. Парень в шапке тигренки что-то громко прокричал девушке с фиолетовыми волосами и схватил ее за руку. Она вывернулась и помчалась в сторону вокзала. Парень бросился следом. У него из куртки что-то выпало. Когда я подобрал это и хотел крикнуть, он уже был далеко. На фото был господин, найденный мертвым в соседнем купе 2 часами позже. Так ты разузнал, что это была за парочка? Маленький человечек довольно откинулся в кресле. Его взгляд задержался на рыжем коте, старательно маникюрившем лапу. Да, снегопад отрезал нас от цивилизации.